Многих из вас, может быть, достает скрип задней подвески, который кто-то скидывает на пружины, кто-то на балку. Есть еще пару вариантов. Это вот тросики ручника. А вот скобочка, куда она заходит. Как видите, она наполирована. Соответственно, можно предполагать, что все-таки звук отсюда. Плюс еще дальше идут. Постараюсь снять. Попробуем устранить, потому что звук дикий вообще. Так, ну вот мы чуть-чуть долезли. Сейчас подсветим вторым телефоном. Как видите, вот вторая причина, по которой может быть идти скрип. Так как непосредственно еще одна. Здесь, наверное, не видно будет. Вот здесь стоит еще одна ушко. Сейчас мы чуть подсветим сюда. Я пока с него скинул. Ну, вернемся обратно. Если, конечно, его видно. Так что сейчас будем устранять здесь. Там мы поставили прокладочку, смазали обильно. Постараемся здесь также сделать.